Привет всем! Сегодня посмотрим на одно из детищ подразделений компании Xiaomi. Это Video Doorbell, он же Mijia AI Artificial Intelligence Face Identification Model. Еще эта моделька называется Zero, то есть 0 AI. По-русски это звучит как домофон, камера, сигнализация с ночным видением, функция распознавания лиц и датчиком движения. Комплектация. Камера, приемник, отвертка, 4 батарейка формата АА могут не идти в комплекте из ограничений почты, дюбеля, 2 болтика и наклейка, на которой написано просто, что это домофон по-китайски и нарисован палец, то есть позвонить. Подсказка. Вот так вот выглядит приемник. В его модели написаны цифры 03. FJ03, 433 МГц Wi-Fi соединение, рабочая температура от 0 до 45 градусов, то есть в мороз не заработает. Китайская только вилка, необходим адаптер и 3 кнопки. Громкость делается ступенчато выше, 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 потом ниже, ниже, ниже и так далее, наоборот. Сопряжение с колоночками, а также смена сигнала, смена музыки при звонке. И главная часть этого устройства это домофон, он же дверной звонок. Модель FJ02 присутствует, питается от 4 батарей, которые идут обычно в комплекте. Wi-Fi соединение все тоже 433 МГц. Разрешение камеры здесь 1280 на 720 пикселей. Сверху кнопка Reset для сопряжения с умным домом. Угол объектива 105 градусов. Диафрагма f2.0. Инфракрасный свет 4 индикатора. Рабочая температура также от 0 до 45 градусов, то есть не поставишь на улице. Нужно ставить в перегородке, либо где-то, где температура выше нуля. Кнопка основная звонка посередине расположена впереди. Система Android 4.4 или iOS 9.0 и выше. Имеет микрофон возле камеры, а внизу имеет динамик. То есть и вы слышите, и вас слышно, что вы говорите. Имеет вот такую вот темную крышечку, которая либо дюбелями крепится к стене, к вашей двери, либо вот уже приделанный двусторонний скотч. Естественно, двусторонний скотч быстро оторвешь. Дюбеля тоже можно оторвать отверткой. Крышечка крепится к самому устройству, видите, только одним болтиком, я показал сбоку. То есть, если кто-то захочет ее украсть, он сможет либо прийти с отверточкой, либо подцепить хорошо той же отверткой, либо стамеской, либо чем-то еще и сорвать ее. Поэтому особо антивандальной функции здесь нету. Разрешение 720p HD. Разговор в реальном времени. Поддержка до 4 пользователей подключатся одновременно к этому устройству. Дальность действия передатчика более 50 метров. Простой в использовании и монтаже. Если вы находитесь далеко от дома, датчик может включить запись видео и подать звуковой сигнал. Вся работа системы осуществляется через фирменное мобильное приложение Smart Home, Mi Home. Берем переходник и передатчик и вставляем его в сеть. Он сразу включен на максимальной громкости, и мы можем уменьшить громкость верхней кнопкой. Меньше, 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 потом опять на максимум возвращается. Вставили батарейки в устройство, нажали здесь кнопку и приемник отзывается. Средняя предназначена для того, чтобы вы использовали вместо вот этого приемника колонку умную Xiaomi AI Speaker, либо что-то еще, там несколько есть вариантов. Нижняя кнопка меняет мелодию звонка. Там штук 15 есть, это точно. Наверное, даже больше. Клацаете просто туда-сюда, и вы ее изменяете. Заходим в приложение «Умный дом». Там она одна единственная, наш с вами домофон. Находите его там, и здесь написано. Нажми Reset сзади устройства, для того, чтобы он начал определяться. Зажимаем кнопку Reset. Держим ее немного. И после этого устройство будет определено, и оно постепенно подключится. Особенности устройства. Идентификация лица, AI Artificial Intelligence, обнаружение движения и SMS видео обнаружение, а также отправка вам SMS, инфракрасное ночное видение, бесплатное облачное хранилище видео, разговор в реальном времени. Вот так вот все есть, все подтверждаете, подтверждаете. В итоге устройство подключается к вашему умному дому. Обратите внимание, нужно отсканировать самой камерой вот тот вот QR-код, который появится на экране. Все получилось. Следуя подсказкам даже на английском языке, здесь сложного ничего нету.
И здесь потом вам выплывет короткая инструкция, что как ставить и так далее. На высоте желательно ставить 1,5–1,6 метра, чтобы среднестатического человека можно было видеть лицо, когда он подходит к вашей двери и звонит, либо не звонит, а просто там находится и что-то хочет вам сделать хорошее, либо нехорошее. Хотя приложение Mi Home на русском, конечно же, почти все будет на английском и даже будут проскакивать иногда даже на китайском. Предлагаю здесь купить вам облачное хранилище еще дополнительно за юани, но это не наш вариант. Покупать мы ничего не будем. Подключился к камере и в режиме просмотра, в режиме онлайн-видео, видите, он снимает, как самая обычная камера, все можно смотреть. Попробую покрутить камеру. Вот так вот, в принципе, все видно хорошо, все в порядке. Также, видите, можно включить сигнализацию. Режим есть такой, аларм, тревога. Кто там? Соответственно, можно что-то сказать туда, передать через телефон на домофон, чтобы услышал тот, кто пришел, что вы хотите сказать ему. Переименуем устройство. Куча настроек есть в нем, но это разбираться долго. Маленький обзор не получится, если в каждый пункт заходить. Очень много вариантов, быстро я постараюсь все показать. Сами настройки. Можно выставить качество видео, включить, выключить инфракрасное ночное видение. Вот видите, как приложение пишет. Обнаружено движение в такое-то время. И время почему-то пока что показывают по китайскому +6 по часовому поясу. Хотя приложение показывает так, как надо, но сверху в уведомлениях все время пишет +6 часов. С этим тоже это пока что баг. Во многих устройствах Mi Home умного дома можно поставить отдельно на каждый часовой пояс. Здесь я этого не нашел. Самому можно записать любой звук для того, чтобы поставить его на ответ. Вам кто-то звонит, а вы отправляете, находясь, например, не дома, какой-то ответ с любым голосом, с любым звуком. Ограничение стоит 15 секунд для записи. Больше 15 секунд записать не сможете. При обнаружении движения запись происходит по умолчанию 6 секунд видео. При нажатии на сам звонок происходит скриншот экрана. То есть скриншот. Один снимок происходит, и он тоже сразу автоматически отправляется вам на телефон. Вы видите фото того человека, кто там стоит, либо что там происходит. Из звонков также есть, видите, в экспериментальных функциях распознавание лица. То, что на рекламке вот этого домофона написано. Он определяет лица, можно, в принципе, внести в базу лица, чтобы он сразу писал, кто пришел. Mi Gateway, Mi шлюз здесь не нужен. Я его выключил дома, и все прекрасно работает без него. Потому что поначалу, как только данное устройство появилось в продаже, многие магазины китайские до сих пор даже пишут и на Али, что требуется мультифункциональный шлюз Mi Gateway любого поколения. Нет, никакого Zigbee здесь нету, нужен только Wi-Fi, больше ничего. Сопрягается он по Wi-Fi. Кто-то пришел, видите, звоночек произошел, уведомление вам автоматически пришло. Обнаружено движение, звонили в домофон. Соединяетесь. Действительно, кто-то пришел, качество видео вполне себе сносное, действительно 720p, можно сделать поменьше. Сразу оно сохраняется в облако, и вы смотрите его оттуда. При необходимости можно скачать себе на устройство. Кто-то пришел, можете разговаривать с этим человеком. Добрый день, что вы хотели? Три варианта голоса. Можете ответить оригинальным голосом, Добрый день, голосом что вы среднего хотели? человека средних лет, либо клоунским. Можно включить сигнализацию. Вот так вот. Показывает время. Здесь тоже время +6. Вот так вот все у меня выглядит в коридоре. Куда его присобачить, пока не представляю, поэтому поставил самым надежным методом на скотч. Пока что прилепил, дверь, естественно, никто резать не будет. Придется выдалбливать вот здесь вот в стене дырку, чтобы его немножко утопить, сделать антивандальным. Как-то так. По-другому, я думаю, что не получится, иначе кто-то придет, неизбежно его оторвет. Вот так вот позвонил, видите, на камере хорошо видно работа инфракрасных сенсоров. Если без камеры, то обычному глазу их не видно вообще. Чуть-чуть краснеет, загораются диодики, и они гаснут спустя какое-то время. 6 секунд записи.
Вот так вот снимает в полной темноте. Какие минусы я увидел? Как закрепить? Очень сложно, чтобы вандалы не забрали его. Приемник. Нельзя ответить, в нем нет встроенного микрофона, нужно использовать только телефон. Без телефона никак. И нельзя по желанию включить видео в режиме онлайн. То есть в любое время зайти в телефон, пока не обнаружится движение, либо кто-то не нажмет на кнопку самого домофона, вы не сможете увидеть, что происходит у вас в коридоре, либо там, где установлено данное устройство. Вот так вот, ребят, итак, обзор затянулся. Задавайте вопросы. До встречи. Скоро увидимся. Надеюсь, я показал максимально то, что хотел. Возможно, еще остались какие-то вопросы у вас. Пока.